Здравствуйте, друзья! Находимся в Пенсильвании, Питтсбург. Сейчас 9.30, я уже первый груз скинул, мне еще два надо скинуть, но диспетчер говорит, что что-то подобрал, чтобы я по дороге еще имел больше грузов. Негодяй! Что э, я вам хотел сказать? Я с утра удивился, потому что появился ролик э, Паши Бумчика, может кто знает, кто не знает, это украинский блогер, Оказывается, я на него подписался пару лет назад, ну сам об этом не знал, наверное, посмотрел, что-то понравилось. И вот этот известный полмиллиона подписчиков, блогер Паша Бумчик, воспользовался не только моим советом, много кто ему советовал, ну не ему, а всем украинцам. И сбежал с дурки, то есть через Румынию, через Карпаты, вернее, через Карпаты в Румынию. И он ушел на свободу. И он был приятно удивлен. Он сделал ролик. Он был приятно удивлен, что Румыния оказывается такая красивая Европа, такая красивая. И он говорит, что он хочет остаться, он не хочет возвращаться. Правильно, правильно. И полилось говно. Ну что, что, что еще с Украины может политься? Там же половина населения вот кастрюля где-то у меня есть, чтобы показать, что там половина населения и предатель, ганьба, там, не знаю, что, ухелян. Не, никакой Пашка не ухелян. Он здравомыслящий, молодой человек, который хочет жить. Он не хочет идти защищать ТЦК, полицию. С какого хера он должен идти кого-то защищать? С какого хера у него обовязок? А у миллионеров там ТЦКшников, полиции, Порошенко, там детей Порошенко, там, там много разных деятелей которые сидят у нас в Майами, я когда еду на отдых, я их вижу, ну, они, у них обовязка нету, у этих чиновников беглых, у них нету, да, того же самого, как его, Люська, Люська же тоже там в Майами тусуется, оказывается, у них всех обовязка нету, Люська, между прочим, военный, подполковник, бля, не не, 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 хуйня какая-то, а подполковник. У него обовязка нету, а у Пашки Бумчика, 27 лет, которому исполнить, и есть обовязок. знаете, я думаю, что должно быть каждому по возможности, каждому по должности. Вот. Много чиновников, что им дала Украина, стали миллионерами. Там машины, ламборджини, яхты, квартиры. Ну все им Украина дала. У них же обовязка должна быть больше, чем у человека, который э, стал известным за то, что прокатился на крыше метро. Блин, диспетчер падла. Так, на чем я остановился, друзья? А, вспомнил. Так, еще раз говорю, для Паши Украина не дала ничего. Он стал известным благодаря тому, что рисковал своими яйцами, там катался на вагонах, на метро, на крышах, на поездах, вытворял разную дичь и заработал полмиллиона подписчиков. Но это не благодаря Украине. Украина там не участвовала. Украина ему не дала. Не образование, чтобы он вместо того, чтобы херней маяться, где-то там был менеджером, врачом или еще кем-то. Украина ему образования никакого не дала. Эээ, там, медицину ему дала? Да ни хера ему не дала. Вот вы посмотрите на его жизнь, сколько видосов он поднял. Вот просто парень маялся хуйней а, без исходности. Потому что в Украине вы знаете, ну, блин, кому надо что-то рассказывать про это недоразумение, которое называется Украина. Вот вам, тебе, блядь, кастрюля головы, вот сиди сейчас смотришь, что я говорю. Что тебе, блядь, Украина дала? Она Порошенко дала. Она там другим пидерасам дала миллионы. ТЦКшникам, блядь, который вчера падла сено переворачивал. Сегодня он уже долларовый миллионер. Вот ему дала. А вот, вот от, от, этого и вопрос. Так чему? Что он? Какие у него ей обовязок? Да никакого. Никакого. Вот. Что мне дали, то я и отдам. Вот. Все, что Украина Паше дала, то он ей и отдаст. А отдаст ей о, Ни хера. Вот. Пускай отдают те. У них, наверное, больше обов'язок у этих, что в Майами сидят, там пол Майами э, украинских чиновников там, сидят, загорают и призывают. Но не все. Призывать уже стали намного меньше, потому что даже в Майами за это дают с разбега по Ебалу. Вот так дают по Ебалу, и все. И потом иди пляши кукарекой. Так что Паша, полностью с тобой согласен. Ты правильно сделал. Правильно. И надеюсь, твоему примеру последует тысячи украинцев, которые съебутся с дурки. Там делать нехера. Просто берите и уезжайте с дурки. Пашка сам, когда по Румении, только по Румении прошелся, он нахерел, он сказал, ни хера себе, а тут даже самолеты летают. Ну да, летают. И ТЦКшники за тобой не бегают. И улицы более-менее нормальные. И, и все более-менее работает. Работает. Это же вам не это, блядь. Украина – это Европа. Там Европа настоящая, а у нее это Параша, которая в одной ровной улице не найдешь, даже на той банковой. Там Европа настоящая, а то, что в Украине, украинцы там кричат: "Украина – это Европа", она с Европой ничего общего не имеет и иметь никогда не будет. Так что не надо питать иллюзий насчет Украины. Просто руки в ноги и бегом с этого недоразумения. Я думаю, это лучшее, что вы сделаете в вашей жизни. Вот Пашенька умный. Он умный. Он подумал, а нахера мне оставаться без рук, без ног? Ради чего? Нахера и ради чего? Или умор? Что я этому недоразумению, этому государству должен? Ни хера. Хотя Пашенька, он был молодой, глупый, ну, необразованный. Украина, что его не, не выучила там. И он раньше там кричал, «Слава Украине и чего он то героя, хероям слава и было дело, было. Но потом он понял свои ошибки, открыл немножко глазки, так ого, а что а, а, а это творится, а, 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 как это, законы не работают, а, а я там кричал, там слава Украине, а что а, а, это, что это случилось, вот так, вот так, и быстренько зашевелилось серое вещество. Руки в ноги и бегом с этого недоразумения. И он правильно сделал. Паша, если ты случайно, как ты заметишь это видео, знай, ты правильно сделал, что ты съебался с этого конченного недоразумения, которое называлось Украина. Может, ты скажешь, я Украину люблю, я Украину то, я Украину все. Дадим еще немножко времени, как говорится, разочаровался раз, разочаруйся еще раз. А то и много-много раз. Единственный способ, чтобы в Украине наладилось более-менее что-то законное и что-то осталось, это чтобы пришел русский мир, поставил свои порядки и все. И на этом все украинское недоразумение закончится. Так что всем добра, всем мира над головой, а укропом ни хера. Чтобы у вас там летало, журчала и было некомфортно.